अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह आज जमात अहमदिया जर्मनी का जलसा सालाना Сегодня начинается Джальса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины Германии. В этом году организаторы Джальсы постарались исправить те недостатки, которые были в прошлом году. Самым большим недостатком были проблемы со звуком. И сегодня станет ясно, насколько они улучшили систему звука. В прошлом году в этом зале в Калсуе Джальса Салана проводилась впервые, и поэтому это естественно, что были какие-то недостатки. Но это не то, за что можно было порицать организаторов Джальсы. Да и можно было бы обвинять в чем-то в том случае, если бы они не обратили внимания на существующие недостатки. Но так, как я уже сказал, говорит Хузур, организаторы обратили свое внимание на эти недостатки и постарались их исправить. То же самое относится и к затратам на проведение джальсы. В прошлом году были нерациональные траты, и в этом году эти лишние траты были сокращены. Но еще есть возможности для улучшения организации джальсы, и ее организаторам есть над чем подумать. Потому что развивающиеся общины, извлекая уроки своего опыта, развиваются. Иногда они извлекают уроки из своего опыта, а иногда из опыта других. И они всегда стараются принять и следовать доброму совету и любому доброму пожеланию. В связи с этим наш повелитель Хазрат Мухаммад, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Всякое слово мудрости для верующего подобно обнаруженной пропаже». Истинно верующий должен принимать мудрое слово, где бы он ни нашел его, потому что в этом лежит секрет его духовного и мирского развития.
जर्मनी आया, В прошлом году, говорит Хузур, когда я рассказал этот хадис лорд мэру, बर्लिन के लॉर्ड मेयर статус которого равен статусу губернатору провинции, सूबे के गवर्नर он का ही сказал, दर्जा если रखते हैं। это и есть ваше कहने учение, लगे कि अगर यही तुम लोगों की तालीम और तुम्हारा अमल है तो तुम и вы следуете ему на практике, то скоро вы привлечете к себе мир и одержите над ним верх. कमोवेश यही मजमून था उनके अल्फाज का। Да, иншаллах, если Аллаху будет угодно, так и будет. तो बहरहाल अगर हम तरक्की करने वाली कौम हैं Тем не менее, если мы являемся развивающейся общиной, а мы ею являемся, कमजोरियों पर мы не должны закрывать глаза на свои недостатки. बल्कि नजर रखनी चाहिए, Мы должны их видеть и приложить усилия для их исправления. और फिर यही नहीं कि सिर्फ दुनियावी नजर से हमें देखना है, И мы должны смотреть на них не только мирским взглядом, इस बात का दावा करना но и духовным взглядом, कि हमने इस जमाने потому что мы являемся людьми, में уверовавшими в имама времени и обетованного Мессии алейхиссалам, इस रूए जमीन पर искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, जो हमें अल्लाह ताला больше, чем кто-либо другой на поверхности земли. И он обратил наше внимание на необходимость выполнения своих обязанностей перед Всевышним Аллахом हकूक की अदायगी की तरफ, и наших обязанностей по отношению к людям. बस ये सब चीजें तकाजा करती Так हैं что все это требует от нас, हमने हर что चीज любое को, дело हर बात को мы совершали с богобоязненностью и на все смотрели взглядом богобоязненности. अल्लाह ताला का खौफ और Мы खशियत должны иметь в своем сердце страх Божий और и богобоязненность, को निभाना है и выполнять тот обет, जो हमने हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम который мы дали обетованному Мессии алейхиссалам. बस इन बातों को सामने रखते हुए हमने Следовательно, имея все это в виду, мы должны избавиться от всех своих слабостей и недостатков, और इसके लिए не только слабостей и недостатков в организации джальсы, इंतजामी कमजोरियां नहीं, но и своих личных недостатков тоже. और जब इस सोच के साथ जलसे पर शामिल होने И वाला когда все участники джальсы, शख्स, и мужчины, и женщины, и сами организаторы джальсы будут следить за हर этим मर्द और औरत и выполнять все свои обязанности, अपनी सोचों की ये बुलंदी रखेगी, इसी तरह इंतजामिया भी इन बातों को सामने रखते они हुए получат те благословения, которые связаны с этой джальсой, कि и तकवा вся को सामने община रखते हुए в целом будет развиваться и двигаться вперед. तो जलसे की बरकत से Всегда शामिल помните, होने वाले भी और что там, где обетованный Мессия алейхиссалам рассказывал о целях проведения джальсы, और मिन्नत если को с одной стороны он говорил о поклонении к Всевышнему Аллаху, आगे से आगे बढ़ता चला जाएगा। проповедовании, богобоязненности и многих других вещей, हमेशा याद रखें कि जलसा के मकासद बयान फरमाते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जहाँ इबादतों, तबलीग, तकवा और बहुत से दूसरे богобоязненности и многих других вещах, वहाँ खास तौर पर то с другой стороны он особо выделял उनमें необходимость से फिर हमदर्दी соблюдения прав людей बहुत कुछ कहा है। и выполнения своих обязанностей перед людьми. तो हकीकी रंग में हमदर्दी खल का जज्बा Одно из которых является проявление сочувствия к Божьим творениям. तो हुकूकुल इबाद Факт заключается в том, что если в человеке естественным образом уже появилось чувство сострадания к Божьим творениям, то обязанности по отношению к людям выполняются уже сами собой. И каждый мусульманин Ахмади должен обратить на это особое внимание. Когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам और ऐलान опубликовал объявление от Джальса Салана, पहलू को खास तौर то в этом объявлении, с одной стороны, आपने जहाँ он обратил внимание членов общины на богобоязненность, जोहद वगैरह की праведность и благочестие, वहाँ नरम दिली, а с другой стороны он обратил их внимание на взаимную любовь, братство, भाईचारा, смирение, आजिज़ी, इनकिसारी की तरफ भी उसी शिद्दत से
तवज्जो दिलाई। И сказал, что само по себе только поклонение Богу не является богобоязненностью. सिर्फ जमात की खिदमत कर Только देना, служение общине не является богобоязненностью. सिर्फ अल्लाह और Только проявление любви к Аллаху и Его посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, не является богобоязненностью. मसीह मौद अलैहिस्सलाम और खिलाफत अहमदिया से ताल्लुक और И इताअत только прочная связь с обетованным Мессией, алейхиссалам, и с Ахмадийским халифатом не является богобоязненностью. जब माँ बाप И богобоязненность будет совершенной только тогда, когда вместе со всеми этими проявлениями богобоязненности बच्चों के हुकूक भी अदा हो, выполняются также и обязанности родителей, रिश्तेदारों के हुकूक भी выполняются обязанности по отношению к жене जब दोस्तों के и हुकूक भी детям, अदा हो रहे हों, а жены выполняют свои обязанности по отношению к мужьям и детям, когда выполняются обязанности по отношению к своим близким родственникам, и когда выполняют свои обязанности по отношению к друзьям, когда выполняют свои обязанности по отношению к соседям, когда выполняются свои обязанности по отношению к сестрам и братьям, когда выполняются обязанности по отношению к членам общины, तकवा कामिल होता है। вплоть до того, что соблюдаются права врагов, тогда богобоязненность будет совершенной. Учение обо всем этом содержится в Священном Коране. ताकि अपनी Мы все собрались здесь для участия в Джальса Салана, чтобы развиваться духовно, बस जहाँ पर शामिल होने वाला поэтому каждый участник Джальсы, और अल्लाह ताला если с одной стороны обращает внимание на выполнение своих обязанностей перед Всевышним Аллахом, कि जहाँ к которым относятся поклонение, совершение молитв, мольбы, поминание Аллаха, इलाही की तरफ आप तवज्जो करेंगे, то с другой стороны आपस की он должен проанализировать свое духовное состояние, обратив внимание на любовь между собой, की отношения между собой करते हुए и сострадание и сочувствие друг к другу. В ином случае, आप आ गए эта джальса будет просто собранием большого количества людей, ऐसी जगह तो आप आ गए где присутствуют наши родственники रिश्तेदार и люди, имеющие одинаковые взгляды, लोग आए हुए हैं, и где будут сделано несколько выступлений, जहाँ बाज дающих новые знания и воспитывающих духовность, आप हंस भी उठा लें, и вы получите удовольствие от них. भी हो जाएंगे। लेकिन जो मकसद है उसे हासिल करने Но вы не सможете достигнуть истинной цели джальсы, क्योंकि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने потому что Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам और ख़ास तौर в पर связи с джальсой обратил наше внимание на исполнение обязанностей по отношению к людям и говорил о необходимости относиться к людям с сочувствием и состраданием. Хузур, обратившись к организаторам джальсы, сказал: организаторы должны сообщить мне, имеют ли возможность люди, сидящие в конце зала, нормально слушать мои слова или нет, потому что я слышу эхо. और एक हिस्सा जमात के रवैये की वजह से हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Однажды, когда обетованный Мессия алейхиссалам из-за некоторых обстоятельств и неподобающего поведения некоторых членов общины отменил проведение джальсы Саляна, он сказал: बाद हजरात мне стало известно, что в сердцах некоторых людей, вступивших в общину и давших обет верности этому искреннему рабу Божьему и раскаявшихся искренним раскаянием, все еще осталась кривизна, के गरीबों को и они смотрят на бедных членов своей общины словно волки, वो हमारे तकब्बुर के и из-за высокомерия они даже не могут приветствовать их словами «Ассаламу алейкум», глядя им в глаза, खुश не говоря уже о том, что они относились к ним с симпатией и сочувствием. और उन्हें सिफला और И я вижу их настолько низкими, что они ссорятся и дерутся с людьми по самым और खुदगर्ज низким эгоистичным поводам. अदना खुदगर्जी की बिना पर И они нападают на людей по всякому негодному поводу. दस्त बदामन होते हैं। А иногда дело доходит до ругательств, и в их сердцах появляется злоба. बसा औकात गालियों तक नौबत पहुंचती है और दिलों में कीने पैदा कर लेते हैं। फिर आप फरमाते हैं मैं И я с удивлением взываю: कि «О खुदाया, Бог, что это ये क्या такое? हाल है? Что это за ये община за कौन सी мной? जमात है जो मेरे साथ है? नफसानी लालचों पर क्यों Почему их इनके сердца दिल поглощены गिरे जाते हैं? человеческой жадностью? और क्यों एक भाई दूसरे भाई को Почему один брат подвергает мучениям другого брата и хочет стать выше его? मैं सच सच कहता हूँ कि इंसान का Я ईमान говорю истину, вера человека никогда не станет истиной до тех пор, तक अपने आराम पर пока он не станет по мере своих сил
отдавать предпочтение спокойствию своего брата перед своим спокойствием. मुकदम न ठहरावे। आपने फरमाया जब तक खुदा ताला हमारी जमात में До тех пор, пока Всевышний खास Бог फजल से по своей особой милости не создаст в нашей общине доброжелательность, мягкосердечие, сострадательность и трудолюбие, पैदा ना करे, проведение этой джальсы не представляется इन्हें целесообразным. मालूम नहीं होता। Вот видите, बस देखें अफराज जमात के как обетованному Мессии алейхиссалам было больно и мучительно из-за отсутствия в некоторых членах общины любви и сострадания друг к другу и желания пожертвовать чем-то ради друг друга. И в качестве наказания за это он отменил проведение джальсы. और तकलीफ का इजहार फरमा रहे हैं और सजा के तौर पर जलसा भी मुलतवी फरमा दिया। बाज़ लोग समझते हैं Некоторые люди считают, что эта джальса была отменена по причине недостатка средств и недостатков в ее организации, в то время как причиной этого было проявление высокомерия некоторыми людьми по отношению к другим братьям, что причинило мучительную боль обетованному Мессии алейхиссалам. Я помню, говорит Хузур, что здесь, в Германии, несколько лет назад была собрана внеплановая шура, совет. И когда речь зашла об этой отмененной обетованной Мессии алейхиссалам джальсе, и мне показалось, что в выступлении одного человека и в выступлениях нескольких других людей прозвучало, что они считают, что эта джальса была отменена по причине недостатка средств, в то время как нехватка средств была побочной причиной. Основной причиной отмены джальсы была та боль, которая поразила Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам из-за отсутствия в некоторых членах общины чувства сострадания к другим людям. Так что всегда помните, что отсутствие чувства сострадания и уважения друг к другу не является какой-то малозначащей вещью. Каждый мусульманин Ахмади, который не выполняет свои обязанности по отношению к другим людям, должен вспомнить и никогда не забывать слова Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. О Бог, что это такое? Что это за община, которая со мной? Как я уже сказал, говорит Хузур, цель проведения джальсы заключается не только в выполнении своих обязанностей по отношению к Всевышнему Аллаху. Она проводится также и для того, чтобы мы произвели в себе духовное преобразование для выполнения своих обязанностей по отношению к людям. Хадрат обетованный Мессия алейхиссалам большой болью сказал: они совершают молитву, но не понимают, что такое молитва. До тех пор, пока сердце не преклонится перед кротостью, бесполезно возлагать надежду на физическое поклонение ниц. Так что никто не должен радоваться своему совершению молитв, никто не должен радоваться своему служению общины, и никто не должен радоваться получению какой-то должности в общине. И никто не должен радоваться своим финансовым пожертвованиям до тех пор, пока в нем нет смиренности, кротости и сострадания к своим братьям. И когда вместе с выполнением обязанностей по отношению к Аллаху выполняются обязанности по отношению к людям, тогда человек следует путем истинной богобоязненности. А когда человек идет по пути истинной богобоязненности, он не радуется по причине совершения им какого-либо добра и не гордится этим. Более того, он все больше и больше увеличивается в своей богобоязненности и страхе перед Всевышним Аллахом. После совершения любого доброго дела он беспокоится и думает о том, достигнет ли его доброе дело степени принятия его Всевышним Богом. Так что истинное добро создает богобоязненность, а богобоязненность создает в человеке смиренность и кротость. И это есть то, для создания чего и пришел в наше время Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам.
Насколько важно иметь чувство сострадания к другим людям, можно понять из того, что в одном из условий обета верности, который является основным для человека, чтобы он мог быть назван истинным мусульманином Ахмади, а именно в 4-м условии обета верности обетованный Мессия алейхиссалам говорит о вступающем в его общину человеке. Под влиянием любого гнева он не причинит никакой недозволенной боли ни единому созданию Аллаха вообще и мусульманам в частности, ни языком, ни руками, ни другими средствами. Так что каждый мусульманин Ахмади, более того, каждый мусульманин должен находиться в безопасности от каждого мусульманина Ахмади, от всякой несправедливости и мучения. Более того, все создания Всевышнего Аллаха должны находиться в безопасности. Некоторые люди не причиняют страданий другим и просто занимаются своими делами. То есть они чисты от порока причинения зла кому-то. Но увидев таких людей, никто не должен думать, что они достигли высочайшего уровня добра. Потому что обязанностью истинно верующего является двигаться все дальше и дальше в совершении добра, потому что без этого человек не будет развиваться в богобоязненности и вере. Поэтому Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит в 9-м условии баята о вступающем в общину. Он будет проявлять симпатию к Божьим созданиям только ради самого Бога и постарается принести пользу человечеству своими лучшими способностями и возможностями, дарованными Богом. Отсюда следует, что добро, совершаемое человеком, будет истинным добром тогда, когда основной целью совершения добра будет являться обретение благоволения Всевышнего Аллаха, и когда для обретения его благоволения человек использует все свои силы и способности к проявлению сострадания к творениям Всевышнего Аллаха, а наивысшее творение Всевышнего Аллаха — это человек, который является благороднейшим из творений. Следовательно, человек становится истинным человеком тогда, когда он начинает обращать внимание на выполнение своих обязанностей по отношению к другим людям и приносить людям пользу и благо. Я, говорит Хузур, уже многократно упоминал о том, что я рассказываю тем немусульманам, которые говорят о соблюдении прав людей, о прекрасных чертах ислама, и в то время как мирская система прав человека допускает, что для получения своих прав допускается использование силы, ислам говорит, что если вы желаете довольства Всевышнего Аллаха, то выполняйте свои обязанности по отношению к людям и соблюдайте их права. И Всевышний Аллах уже рассказал в Священном Коране о тех обязанностях, которые должен выполнять человек по отношению к другим людям. Этим отличается мирская система ценностей от системы ценностей, данной Всевышним Богом. Мирская система ценностей самое большое внимание уделяет тому, на что человек имеет право. И для получения этих прав иногда даже используются незаконные методы. В то время как Всевышний Бог говорит верующим: если вы являетесь истинно верующими и ищите моего благоволения и довольства, то соблюдайте права других людей и выполняйте свои обязанности по отношению к людям с чувством сострадания к ним. Соблюдайте права других людей не только тогда, когда они просят об этом, но будучи справедливыми, делайте это всегда. Проявляйте постоянную заботу о людях и соблюдайте права людей с чувством сострадания к ним. Теперь посмотрите, если в каждом мусульманине Ахмади появится чувство сострадания к людям, и он будет стараться выполнять свои обязанности по отношению к людям, то в общине вообще не останется места для каких-либо ссор и других проблем. Когда возникают такого рода проблемы, то много времени халифа тратится на решение этих вопросов. Если бы этого не было, то можно было бы сэкономить много времени, которое тратится на то, чтобы ответить на такие письма и рассылку их в те отделы, к которым относится их рассмотрение.
Это время можно было потратить на решение каких-то важных вопросов, которые действительно принесут пользу общине. Когда на рассмотрение халифа времени поступают такие вопросы, он, конечно, рассматривает их с точки зрения улучшения общины из чувства сострадания членам общины. Я опасаюсь того, чтобы ни один мусульманин Ахмади из-за своего эгоизма и беспокойства только о соблюдении своих прав не нарушил права других людей и тем самым не вызвал на себя гнев Всевышнего Аллаха. Или чтобы какой-то невинный человек не стал бы объектом его притеснения и несправедливости. Иногда происходит так, что некоторые люди не соглашаются с решением, принятым общиной или халифом времени. И когда им дают совет и разъяснения, они не принимают их и проявляют упорство. В этих случаях приходится проявить определенную строгость, и иногда, говорит Хузур, я отвечаю таким людям: хорошо, если вы не готовы принять мое решение, в этом случае община не имеет к вам никакого отношения. А иногда даже приходится их наказать. Но из чувства сострадания я молюсь за этих людей, чтобы они не погубили свою будущую жизнь по каким-то мирским причинам. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что давший ему обет верности не причинить никому никакой недозволенной боли. И это означает, что иногда в некоторых случаях боль может быть причинена, но она является дозволенной. И как я уже сказал, говорит Хузур, еще одно значение этих слов заключается в том, что намеренно не следует никому причинять боль. Достоинство верующего состоит в том, что он никому и никогда не причиняет боль намеренно. А во-вторых, иногда система общины или халиф времени вынуждены принимать такие решения, которые причиняют боль некоторым людям. Но эта боль причиняется с целью исправления этих людей. Поэтому она не является недозволенной. Но даже в этом случае необходимо молиться за того человека, которому приходится пройти через наказание и боль. И больше всех эту боль ощущает халиф времени, потому что он по мере дарованных ему Всевышним Аллахом способностей опасается причинить кому-то боль и стать причиной несправедливости по отношению к кому-то. И он опасается того, чтобы какое-то его решение не стало несправедливым и не нарушило покоя какой-то семьи. И не только это, он думает также о том, чтобы найти какой-то выход и способ проявить к ним, наказанным им людям, сострадание, чтобы их духовное состояние исправилось и улучшилось. Это требует чувства справедливости и сострадания к людям, проявлять которые обязан халиф времени. Рассмотрев все возможные для этого средства и возможности, кроме этого, существует система общины, в которой есть люди, занимающие определенные должности, на которые они назначены халифом времени, и их обязанность состоит в том, чтобы совершать свои дела по справедливости и с чувством сострадания.
А те, кто не делает этого и намеренно не выполняет свои обязанности должным образом, являются теми, кто не сохранил доверенное им. И за это с них, безусловно, будет спрошено Всевышним Аллахом. Таким образом, это является тем, чего должны опасаться люди, занимающие в общине какие-то должности. Эти должности не должны заниматься с какими-то мирскими целями. Более того, занимая какую-то должность в общине, они должны еще больше служить людям, проявляя еще большее чувство сострадания, и ища новые возможности и средства для исправления и улучшения людей, и вместе с ними двигаться вперед, чтобы узы членов общины между собой стали прочнее, и скорость развития общины увеличилась. И это чувство сострадания к людям должно появиться у каждого человека, занимающего какую-то должность в общине, и у каждого работающего в общине. И когда люди, занимающие должности в общине, будут показывать хороший пример, тогда они будут выполняющими свои обязанности служения общине должным образом. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: быть служителем людям означает стать тем, кому служат люди. То есть, когда человек становится служителем народа, ему даруется благородство и главенство, и это даруется только Всевышним Аллахом. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Саидуль кауми хадимукум», вождь народа является его слугой. Чтение хадисов полезно только в том случае, когда мы будем стараться жить в соответствии с ними. Но когда бы то ни было, люди, занимающие должности в общине, должны обладать большей нравственностью по сравнению с другими людьми. Да, иногда люди выдвигают против них несправедливые обвинения. Но обязанность человека, занимающего какую-либо должность, заключается в том, чтобы он никогда не позволил умереть себе чувству сострадания к таким людям. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: вкушать гнев и пить горькие слова является мужеством высочайшей степени. Эти слова Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам являются разъяснением слов святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Сильным является не тот, кто одерживает верх в борьбе, а тот, кто сдерживает свой гнев. Безусловно, когда человек сдерживает свой гнев, он может выполнять требования справедливости и может принимать решения с чувством сострадания. Это тот высокий уровень нравственности, которым должны обладать люди, занимающие какую-то должность в общине. И то, о чем я сейчас говорю, говорит Хузур, относится не только к занимающим какие-то должности, не только в общине Германии, но ко всем занимающим должности во всех общинах по всему миру. Например, в общинах Англии, Пакистана, Индии, США, Канады, Австралии, Индонезии и африканских странах. Я это разъясняю потому, что некоторые люди считают, что то, о чем я говорю в своих проповедях, относится только к тем людям, которые живут в той стране, в которой я произношу эту проповедь. В то время как в своих пятничных проповедях я обращаюсь ко всем членам общины, если речь идет о какой-то определенной группе людей, то это обращение направлено к этой группе людей по всему миру. Это стало возможным благодаря спутниковому каналу МТА, Ахмадийскому мусульманскому телевидению, посредством которого обращение халифа времени дошло до всех. В разных местах я говорю о разных вещах, но это относится ко всем общинам в мире. Да, конечно, это является честью для общин тех стран, в которых я выступаю. Так, например, сейчас я произношу проповедь в Германии. И это является честью для тех людей, которые сейчас сидят передо мной. И они должны считать себя самыми первыми, к кому я обращаюсь. Но всегда помните о том, что те условия баята, обета верности, которые я прочитал, не относятся к какой-то одной особой группе людей. Они относятся к каждому мусульманину Ахмади.
И данное обращение относится к каждому человеку, который считает себя связанным с системой общины. В качестве примера я сказал о людях, занимающих должности в общине, потому что они должны быть примером для других членов общины. Им необходимо следить за своим духовным состоянием больше, чем другим людям. Так что эти условия баята, обета верности, не ограничиваются какой-то определенной группой людей, они относятся к каждому члену общины. Поэтому каждый мусульманин Ахмади всегда должен размышлять над условиями баята и стараться действовать в соответствии с ними. В четвертом условии баята, как я уже сказал, говорит Хузур, Хазрат, обетованный Мессия алейхиссалам, обязывает каждого члена общины не причинять никому боли ни рукой, ни языком, ни каким-то другим способом. Такого уровня праведности человек может достигнуть только тогда, когда он следует по пути богобоязненности, и его сердце наполнено страхом перед Всевышним Аллахом и богобоязненностью. В одном из хадисов от Хазрата Абу Хурайры, радиаллаху анху, говорится, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Не завидуйте друг другу, и не ссорьтесь друг с другом, не проявляйте злобы друг другу, не враждуйте между собой, не перебивайте сделки друг друга. Будьте братьями во слуге Аллаха». Мусульманин является братом мусульманина, с которым он не поступает несправедливо, не унижает и не оскорбляет его. После этого святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, трижды повторил: «Богобоязненность здесь, богобоязненность здесь, богобоязненность здесь», указывая на свою грудь. Самым большим злом для человека является оскорбление своего брата-мусульманина. Для каждого мусульманина является запретной кровь, имущество. И честь другого мусульманина. А теперь посмотрите на то зло и несправедливость, которые творятся в мире. Нарушаются права людей, одни мусульмане отсекают головы других мусульман. Повсюду творится зло и варварство. И в основе всего этого лежит зависть и отсутствие богобоязненности. Мы являемся счастливыми людьми, потому что мы уверовали в имама времени, и мы спасены от экстремизма. Но те болезни, о которых упоминается в этом хадисе, в какой-то мере присутствуют и в наших домах, и в нашем обществе. И если каждый из нас с открытыми глазами и выполняя требования справедливости, проанализирует реальное положение дел, то он сам поймет, что я не говорю ничего неправильного. Причиной разногласий между братьями является зависть. Размолвки между членами общины в своей основе имеют зависть. Причиной разногласий между женщинами также является зависть. Один человек начинает завидовать другому, почему это служение поручено кому-то другому, а не ему. Если каждый из нас твердо убежден в том, что Ахмадийская община является Божьей общиной, а это так и есть, то вместо того, чтобы стремиться занять какую-то должность, мы должны обратиться к истигфару и спрашиванию прощения у Аллаха, с тем, чтобы, если это служение когда-нибудь будет поручено нам, мы выполнили его наилучшим образом. А что касается тех людей, которые стремятся занять какую-то должность, то святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал относительно них, что им не следует поручать никакой должности. Затем Всевышний Аллах говорит: «И соблюдайте верность обещаний, воистину об обещании будет спрошено». Сура Бани Исраиль, аят 35. Если в сердце человека есть богобоязненность, то он постоянно будет страшиться того,
что если он не выполнит того служения, которое ему поручено должным образом, то с него будет спрошено. И он будет отвечать за это не перед каким-то человеком, которого он может обмануть словами. Он будет держать ответ перед тем знающим сокровенным, всезнающим, всеведущим Богом, от которого ничто не скрыто и которого невозможно обмануть. Если все занимающие какие-то должности люди и те, кто стремится занять какие-то должности, будут помнить о том, что вместо того, чтобы следовать своим страстям, они должны будут следовать по пути богобоязненности, из-за отсутствия богобоязненности по самым мелким поводам возникают обиды и размолвки между собой, который только усиливается, и даже наступает такое время, когда начинают строиться планы, кому и как причинить вред, как унизить человека и доказать его ничтожность в глазах системы, общины и халифа времени, или каким-то образом показать ему его слабость. И доходит даже до того, что строятся планы о том, как на собрании унизить его семью, его жену и его детей. Иногда этим занимается даже вся семья завистника. И если с одной стороны он, завидующий, дал обет верности с условием, что он никому не причинит боли, более того, будет искать возможность проявить сострадание к людям и принести им пользу, то с другой стороны, находясь под влиянием зависти, он совершает эти неподобающие действия. Таким образом, как я уже сказал, говорит Хузур, для того, чтобы достичь высокого уровня праведности, необходимо следить за собой и анализировать свое духовное состояние в эти дни джальсы. Всевышний Аллах предоставил вам возможность сделать такой анализ. Все это я говорю не на основе каких-то предположений. Ко мне на рассмотрение приходят такие случаи, которые становятся причиной моего беспокойствия. И мне стыдно от того, что в то время, как я сообщаю всему миру, что Ахмадийская община является такой общиной, которая ищет возможности для выполнения своих обязанностей по отношению к Всевышнему Аллаху и по отношению к людям, и Ахмадийская община следует за тем обетованным Мессией, алейхиссалам, который был воздвигнут в наше время, чтобы наставить нас на тонкие пути богобоязненности. Духовное состояние некоторых наших людей таково, что вызывает чувство стыда, и другие люди могут сказать: вы претендуете на то-то и то-то, тогда как состояние ваших людей не соответствует вашим притязаниям. Так что если нам предопределено стать средством духовного преобразования мира, то нам следует прежде всего произвести духовное преобразование самих себя и своей жизни. И это то, что надеялся видеть в нас имам времени в свете прекрасного учения ислама. Затем в хадисе даются несколько наставлений, но оставляя остальные, я беру только одну из них, которая заключается в том, чтобы не перебивать чью-то сделку. И это не означает только испортить сделку кого-то по причине злобы и вражды кому-то. И имея намерение перебить сделку кого-то, использовать для этого все свои возможности и средства. Предложить большие деньги. Нет, в этих словах содержится более широкий смысл. Иногда происходит так, что когда между двумя семьями уже начался процесс сватовства, какая-то третья семья вмешивается в этот процесс со своим предложением. Во-первых, если они знают о том, что две семьи уже начали процесс сватовства, то никакая ахмадийская семья не должна вмешиваться в этот процесс, будь это семья девушки или семья молодого человека. Во-вторых, члены этих двух семей, семьи молодого человека и семьи девушки, должны молиться относительно первого предложения и потом принимать решение. И в это время они не должны думать ни о каких других предложениях, за исключением того случая, когда их сердце не обрело успокоение в результате молитв относительно первого предложения. Иногда случается так, что есть какое-то предложение семье девушки со стороны семьи молодого человека, и в это время приходит какой-то человек и сообщает о каких-то недостатках этого молодого человека и говорит, что он может сделать им лучшее предложение. А после того, как они дают отказ на первое предложение, он не дает им никакого нового предложения.
दो घरों को बर्बाद И किया। таким образом, по причине зависти, злобы, враждебности, он нарушает покой двух семей. लड़की वालों А иногда бывает और так, что लड़की को बदनाम девушку и करने के ее लिए семью обвиняют в различных вещах и для этого используют различные методы, और и в बेचारी результате у девушки появляется плохая репутация. बदनामी के दाग लगाए जाते И हैं। причиной этого является зависть. Ее следствием является то, что за одним грехом следуют другие грехи. गोया एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह पैदा होता चला जाता है। इल्जाम तराशी की जाती है लड़कियों पर। Следовательно, вы должны следовать повелению посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, о том, что необходимо наполнять свои сердца богобоязненностью. हर मामले В में каждом деле следуйте богобоязненности и проявляйте ее. इस्तेमाल करो। Мы должны стремиться к тому уровню богобоязненности святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, о котором говорится в священном Коране в следующем аяте. कि लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाह Воистину есть для вас, посланники Аллаха, прекрасный пример. अल्लाह ताला के रसूल Сура Аль-Ахзаб, аят 22. आपने सिर्फ मोमिन Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, разъяснил, что верующим является только тот, मुसलमान महफूज रहे। безопасности от которого मोमिन वो है находится не जिससे только दूसरे तमाम мусульмане, इंसान अमन में रहें। но все человечество. और आप वो हस्ती थे И он является той святой личностью, которая представляет собой наилучший образец के लिहाज для से всего человечества. इंतहा को पहुंचे हुए थे। И в своем сострадании к людям он достиг вершины сострадания. Он также достиг вершин снисходительности и любви к Божьим कोई творениям. खुल्क То есть нет ни одной черты нравственности, в которой он не достиг бы вершины. हदूद को भी आपने ना पा लिया। बस आज जब हम अपने आप में Сегодня, когда мы собрались здесь, чтобы произвести в себе духовное преобразование, करने की जरूरत है। нам необходимо снова и снова вспоминать и осмысливать те высочайшие образцы нравственности, которые были явлены और आपके हवाले से Хазратом святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям. И необходимо внимательно выслушивать те назидания, в которых рассказывают о тех его пречистых примерах высочайшей нравственности, которые дошли до нас. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: религия — это проявление благожелательности. Мы спросили, кому? Он сказал: к Аллаху, к его книге, к его посланнику, к имамам, руководителям мусульман, и людям, то есть обычным мусульманам. कोई राह फरार नहीं। Так что для истинно верующего нет никакой возможности избежать того, чтобы не следовать примеру святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. ना खुदा ताला का हक अदा हो सकता Он है, довел благожелательность к простым людям до такого уровня, что без следования его примеру невозможно выполнять свои обязанности по отношению к Всевышнему Аллаху, по отношению к его книге, по отношению к его посланнику, саллаллаху алейхи вассалям. Об этом говорил также и Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам. सिर्फ एक किस्म की И суть его слов заключается в том, что истинную богобоязненность невозможно обрести только посредством совершения одного вида добра, пока человек не приложит все свои усилия для совершения всякого рода добра. हमारे आका व मुता Затем мы видим, что для обретения высочайшего уровня нравственности наш повелитель, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, достиг наивысшего уровня проявления смирения. И он является тем пророком, который сострадает даже тем врагам, которые хотят его убить. И каждый его волос является воплощением милосердия и любви к своим людям. अपनों के लिए सरापा रहमत व शफकत था। И он взывает с мольбой к своему владыке со смирением и волнением: «О мой Аллах, я ищу твоего убежища от плохой нравственности, और बुरे अमाल плохих дел и плохих желаний». ख्वाहिशात से И это является проявлением той богобоязненности, о которой святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, указывая на свое сердце, сказал: दिल की तरफ इशारा она करके здесь. फरमाया था कि वो यहाँ है। И это тот совершенный пример, следовать которому повелел нам Всевышний Аллах. बस हमें किस О, как мы нуждаемся в этой мольбе! О, как нам необходимо проанализировать свое духовное состояние! किस कदर О, как нам необходимо заглянуть в самих себя и увидеть свои недостатки! Есть хадис, в котором святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: от того, кто удалит от верующего одну из мирских печалей, Аллах в день воскресения удалит одну из печалей дня воскресения. Тому, кто облегчит затруднение верующего, облегчит Аллах в этом мире и в будущей жизни. अल्लाह ताला आखिरत में उसके लिए आसानियां मुहैया करेगा। А тому, кто скроет недостатки мусульманина, Всевышний Аллах скроет его недостатки в этом мире и в будущей жизни. अल्लाह ताला Всевышний Аллах продолжает помогать своему слуге до тех пор, пока он продолжает помогать своему брату. बस कौन है जो ये दावा करे Так что если тот, кто может претендовать на то, что в день воскресения он будет защищен от всякого рода печали,
Кто может гордиться своими делами и может утверждать, что он сделал уже много добрых дел? Этот мир является местом большого страха. Каждое мгновение и каждый свой вздох верующий должен беспокоиться о том, чтобы следовать по пути Всевышнего Аллаха и совершать добро. Потому что ему неизвестно, что может приблизить его ко Всевышнему Аллаху и что может стать причиной его прощения. О, насколько прекрасен наш Бог и насколько прекрасен наш посланник, саллаллаху алейхи вассалям, которые разъяснили нам всякую вещь. Они отдали должное каждому делу. О, насколько счастливы те люди, которые постоянно прилагают усилия для того, чтобы обрести довольство Всевышнего Аллаха и улучшить свою будущую жизнь. И чтобы Всевышний Аллах удалил всех их беспокойств и печали, и чтобы Всевышний Аллах создал для них облегчение. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, в одном из своих писаний сказал относительно сострадания и милосердия: проявление милосердия и сострадания к роду человеческому является великим поклонением Аллаху. Это является сильным средством для обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Но я вижу, что люди проявляют в этом большую слабость. Они считают других низкими, издеваются над ними. Они далеки от того, чтобы осведомляться о состоянии других и оказать другим помощь в случае беды и затруднений. Затем он говорит: так что сострадание к людям является тем, что если человек оставит ее и отдаляется от нее, то он постепенно становится подобным зверю. Человечность требует от человека, и он остается человеком до тех пор, пока он проявляет по отношению к своему брату человечность, дружелюбие, благодеяние, и не делает в этом никакого различия между людьми. Затем, разъясняя отличительные черты ислама и мусульман, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: Священный Коран настолько подробно разъясняет права родителей, права детей и права других близких родственников и бедняков, что я не думаю, что об этом так подробно написано в какой-либо другой книге. Как говорит Всевышний Аллах: وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. И поклоняйтесь Аллаху, и не предавайте ничего Ему в сотоварищи, и к родителям благодеяний, и к близким родственникам, и сиротам, и бедным, и соседу близкому по родству, соседу чужому, и спутнику, и путнику, и тому, кем владеет правой руки ваши. Воистину Аллах не любит того, кто горделив и хвастлив. Сура Ан-Ниса, аят 37. Затем он говорит в другом месте: будьте милосердны к его слугам и не причиняйте им зла ни рукой, ни языком, и никакими другими способами не прекращайте усилий по оказанию благотворением Аллаха. И не проявляйте высокомерия ни перед кем, даже если он ваш подчиненный. Никого не ругайте матерными словами, даже того, кто ругает вас матерными словами. Станьте покорными, кроткими, доброжелательными и станьте сострадательными к творениям Божьим, чтобы вы были приняты у Бога. И, будучи великими, будьте милосердны к малым. И не унижайте их, будучи знающими, учите незнающих, а не унижайте их, демонстрируя свою ученость. Будучи богатыми, служите бедным, а не становитесь высокомерными из самолюбования. Опасайтесь пути погибели.
Таково учение и состояние сердца обетованного Мессии алейхиссалам в отношении членов своей общины, чтобы они не только установили чистый пример, но и обрели милосердие Всевышнего Аллаха. В одном из хадисов Хазрат саллаллаху алейхи вассалям сказал: тому, кто милосерден к людям, будет милосерден Бог. Будьте милосердны к тому, что на земле, и к вам будет милосерден тот, кто на небе. Так что, если мы просим милосердия у Всевышнего Аллаха, мы просим у Него того милосердия, которое объемлет все, что нам надо проявлять нам надо проявлять еще больше сострадания к Его творениям. Так что, если в эти дни джальсы, с одной стороны, мусульмане Ахмади посредством поклонения и поминания Аллаха стараются укрепить свою связь со Всевышним Богом, то, с другой стороны, нам надо обращать внимание на проявление снисходительности к Его творениям, удалению взаимных обид и установлению высочайшего уровня нравственности. Нам следует обращать внимание на исполнение своих обязанностей по отношению друг к другу только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. И достижение этого невозможно до тех пор, пока из сердец не удалены злоба и взаимные обиды. Истинное сострадание к Божьим творениям появляется тогда, когда безо всякого различия между ними проявляется чувство сострадания. И затем это чувство сострадания приводит людей к взаимным молитвам друг за друга. И в результате этих взаимных молитв друг за друга в сердцах появляется богобоязненность. И сердца, и души очищаются и устанавливают новые уровни выполнения обязанностей по отношению к людям. Так что то, что обетованный Мессия алейхиссалам принял наш обет верности, не является какой-то обыкновенной вещью. Это чрезвычайно необходимо для нашего духовного преобразования и обретения благоволения Всевышнего Аллаха и распространения прекрасного исламского учения в обществе. Так что в эти дни джальсы постарайтесь увеличить в себе эти чувства и молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах даровал всем нам возможность сделать это. Пусть Всевышний Аллах сделает всех нас наследниками молитв обетованного Мессии алейхиссалам. Пусть каждый из нас обретет все благословения этой джальсы. Пусть наши потомки станут крепко связанными с Ахмадиятом и станут совершающими преобразование своего духовного состояния. Пусть Всевышний Аллах в эти дни джальсы и всегда защищает всех членов общины от зла врагов. Из чувства сострадания к роду человеческому молитесь и о том, чтобы Всевышний Бог спас мир от той погибели, к которой мир движется очень быстро. Молитесь также за всю мусульманскую умму и мусульманских правителей исламских стран, потому что в настоящее время они подвергаются сильным испытаниям, но, к сожалению, они стараются найти причину, не стараются найти причину того, почему они попали в такое положение. Пусть Всевышний Аллах даст им способность уверовать в имама времени. Есть еще одна вещь, на которую я хочу обратить ваше внимание. Утром перед молитвой фаджр я заметил, говорит Хузур, что здесь в этом зале спали люди, и они продолжали спать после окончания молитвы, хотя до молитвы фаджр была прочитана молитва тахаджуд. Среди них были и молодые люди, и даже если они были больны, совершение молитвы обязательно. Они могли совершить молитву и потом поспать. Но такого отрицательного примера больше не должно быть в этом зале. Организаторы джальсы должны побеспокоиться об этом, и сотрудники отдела по воспитанию должны будить этих людей на молитву. Я также хочу обратить наше внимание еще на одну вещь, о которой я говорил вчера волонтерам. Сегодня я говорю всем, следует быть внимательным к обеспечению безопасности. И не думайте, что если вы закрылись в одном зале, вы полностью обезопасили себя. Смотрите внимательно по сторонам, чтобы Всевышний Аллах уберег вас от всякого зла.
После пятничной молитвы мы прочитаем заупокойную молитву एक जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा जो по уважаемой Саиде Аматулла Бегам, सैयद अहमदुल्लाह которая была дочерью Хазрата доктора Мир Мухаммад Исмаила. साहब की बेटी थी। Она скончалась вчера в возрасте 92 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. 92 साल की उम्र में Она была второй после Хазрат Саиды Чотиапа Умми Матин, дочерью Исмаила Сахиба. После окончания школы она сдала экзамены по религии. Она была женой уважаемого покойного пира Салахуддина, который вышел на пенсию с высокого государственного поста вице-комиссара полиции. Она служила общине на должности президента женской организации Мултана с 1943 по 1944 год. Когда произошло разделение страны на Индию и Пакистан, она служила в Равалпинди на должности секретаря по финансам, и она занимала также и другие должности. Она имела честь совершить хадж вместе со своим мужем в 1971 году. Одна из ее отличительных черт, о которой написали все ее родственники, было то терпение, которое она проявила после смерти своего мужа и молодого сына. После смерти мужа она стала жить со своим сыном, который внезапно умер, но она проявила большое терпение, много молилась, была много поклоняющейся Аллаху, и она часто увещевала своих детей быть внимательным поклонением Аллаху и никогда не пропускать молитву. Она раздала много подаяний бедным людям, ежемесячно оказывала помощь нуждающимся женщинам. Она очень любила читать, с большим вниманием относилась ко всем родственникам и заботилась о них. Подобного ей примера в отношении к родственникам найти невозможно. Она всегда очень по-доброму, с уважением относилась к родственникам и родственникам своего мужа, многие из которых были не Ахмади. Родственники со стороны мужа с большим уважением относились к ее советам и увещеваниям. Она учила детей священному Корану, где бы она ни жила, и она всегда тщательно готовилась к каждому уроку и составляла план урока. Она часто увещевала своих детей беречь себя от высокомерия и говорила им никогда не относиться высокомерно к необразованным родственникам. Она часто говорила: если вы видите людей, сидящих на земле, то садитесь рядом с ними. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойную степенями в раю и сделает так, чтобы ее дети были прочно связанными с Ахмадийским халифатом и продолжали совершать добрые дела. Согласно отчету Амир Сахиба, система звука работала хорошо и в мужском зале, и в женском зале. Но не знаю, почему я слышал эхо. Как бы это ни было, если все было хорошо, то альхамдулилля. Но если... الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.